Тому ну, ми розпочинаємо. Так, ну доброго дня всім, хто прийшов. Сьогодні у нас прес-конференція, яка називається Відродження дебатного руху в Херсоні. Спікери – це Юрій Антощук, голова правління Херсонського обласного благодійного фонду об'єднання та представник British Council в Херсонській області, Наталія Анастасія Супрун, керівник Херсонської молодіжної ініціативної групи Кіп'яток та лідір Манчишного випускник першої осінньої дебатної школи та фіналіст дебатного турніру в рамках цієї школи. Нам сейчас будут розповідати про ведущий дебатного руху, про створення первой дебатной школы в Херсоне, поэтому послушаем, что вам скажет. В общем, дебатное движение, насколько мы знаем, среди молодежи в Херсоне, но не, где никто не занимался в последнее время, оно не развивалось. А на территории двух областей Украины уже создана, созданы, созданы ячейки такой всеукраинской организации, как Федерация дебатов Украины и на данный момент наш проект, который мы сейчас реализовываем при поддержке британского консульства, благотворительного фонда единения, помогает не только восстановить это движение, но и по окончанию проекта создать уже первые клубы на базе университетов дебатные и также уже подвести нашу молодежь к созданию тоже ячейки Федерации дебатов Украины. Возникает вопрос, зачем это надо, зачем мы это делаем. Это логично. Дело в том, что если использовать сами дебаты как, скажем, инструмент для неформального образования, в принципе то, чем занимается наша инициативная группа в основном, то он, ну, как показывает наша практика, уже на данный момент является эффективным. Почему? Потому что когда мы проводим дебаты, получается в процессе образования ребята, которые приходят, мы даем определенные темы для дискуссий и эти темы они начинают, то есть формулировать там свою мысль, у них вырабатывается определенная точка зрения, позиция, они у них есть возможность отстаивать ее в дебаты у нас включены Обучающие моменты, техника, техника ведения переговоров. Вот буквально в эту субботу был тренинг по преодолению страха перед публичными выступлениями. Приезжал тренер-психолог Николаева. И, в принципе, таким образом мы даем ту базу, скажем, определенных навыков, которые не всегда есть возможность получить в университете. Этим и отличается неформальное образование от, скажем, там высших школ и других учебных заведений. Дело в том, что ну, как бы, если перечислить, так в основном, что дают дебаты, то, естественно, они развивают навыки ораторского искусства, умение ведения переговоров, умение э, находить нужную аргументацию или контраргументацию в процессе беседы с, э, скажем, оппонентом для того, чтобы переведить третью сторону. Ну и также плюс ко всему актуализируются определенные темы, которые связаны с молодежью или с теми проблемами, которые есть у молодежи, либо у современного общества. Тематики подбираются каждый раз разные. Например, на осенней дебатной школе у нас была одна из тем во время игры – это ограничение ресурсами полуострова Крым. И ребята тянули жребья, и кому попадала позиция за это правительство, его отстаивает, эта позиция отстаивает позицию против. И то есть бывает так, что твоя точка зрения не совпадает с той темой, которую тебе надо отстаивать на дебатах. Но это тоже полезный навык, который дает возможность понять, что иногда личные взгляды, амбиции, какие-то желания, они не сходятся, скажем, с конечной целью, которую ты хочешь достичь в процессе переговоров с кем-либо. И поэтому, если, скажем, об этом не забывать, у тебя автоматически вырабатывается скажем свойства так себя вести во время переговоров, то э, это помогает достигать определенных целей. А современной молодежи, ну как никому нужны эти коммуникативные навыки, потому что, э, например, при том же приеме на работу, при собеседовании, либо там мы будем еще актуализировать, например, вопросы тех же э, прав потребителя, да, например и То есть их отстаивать и так далее. То есть, ну, как бы, эти навыки могут пригодиться где угодно. Даже если у молодого человека там, не связаны скажем, основной род деятельности с коммуникацией с другими людьми, например, с техникой, ну, все равно ему пригодится. Плюс ко всему через актуализацию определенных тем, вопросов, которые мы поднимаем на дебаты, у участников привлекается внимание к определенным проблемам, которые там, необходимо там, решать в обществе, еще там что-то то есть это все очень важно. И э, проект у нас рассчитан на данный момент на ближайшие полгода. Э, вот э, в прошлом месяце, в конце, у нас была первая осенняя дебатная школа, э, в конце февраля у нас будет первая зимняя дебатная школа э, которая будет подводить к нас уже к финальному этапу проекта, после которого будет э, ну, ну, инициация создания дебатного первого клуба на базе Херсонского государственного университета. Вот. Ну, хотелось бы передать слово Юре, потому что вот, э, он, скажем так, мониторит э, за деятельностью нашей, за проектом. То есть... Ну, ну, да, финансирование было получено именно э, в рамках программы «Активные граждане» Совета в Украине. Мы являемся социальными партнерами Британского совета в Украине. И, ну, основная задача программы ⁇ Активные граждане ⁇ это формирование скажем так, лидерского, лидерского потенциала в социальной сфере и призвано э, вырабатывать в э, активных людях на местах, ну, в локальных громадах, э, так, ну, ответственность социальную, э, как базовых каких-то качеств лидера. Э, нашего времени. И мы проводили наш фонд. Да, наш фонд проводил несколько а, тренингов, уже, наверное, 7 тренингов а, в Херсоне, Херсонской области, и все наши выпускники имеют возможность получить финансированные свои проекты. И вот в частности программа, один из скажем, основных таких компонентов программы это как раз введение межкультурного диалога. И э, в данном случае вот, дебатная школа как раз полностью ложится в, э, в такие задачи этой программы. И, и как бы, я считаю, что очень хорошо, что в Херсонской области как сегодня вот, развивается такое направление, которое позволяет критическое э, мышление молодежи развивать и вообще как-то вот, активизировать молодежь. Поэтому я думаю, что и в дальнейшем будет поддержка подобных проектов. Тем более все наши выпускники имеют возможность получить финансирование и не одно финансирование, причем параллельно можно вести несколько проектов, не обязательно иметь официальную какую-то организацию зарегистрированную, достаточно быть инициативной группой активных на местах людей, кто готов развивать собственные города. Ну и помимо этого, также наши выпускники имеют возможность поехать в другие города Украины, ну или за границу, если English Skills позволяет это делать, то тоже на себя берет британский совет, все эти затраты. Так что я надеюсь, что в дальнейшем ваш опыт вы будете передавать уже за границей в ближайшее время. Также вот Лида, она у нас э, член инициативной группы, но у нас есть такое, ну, скажем, такая позиция, что тренера, которые, например, приезжают с разных городов, делятся своим опытом. Мы, как инициативная группа, сами принимаем участие в тех мероприятиях, которые организовываем, тоже получаем вместе с участниками знания. То есть так сливаемся в единое целое. И так получается, что ну, скажем так, составы, основной инициативной группы, это те ребята, которые прежде ходили на наши мероприятия, просто влились в коллектив. И вот э, Рида, она... Э, тоже так со временем стала членом инициативной группы, но также была активным участником первой осенней дебатной школы в Херсоне и вошла в финал. И вот я думаю, она сейчас поделится своим впечатлением вот на практике, как вот, какие знания, какие навыки она приобрела вот протяжении обучения и вот как это можно использовать использовать. Ну по порядку спикер уже очень многое сказали и я уже мое уже что Вам так і хочеться вступити в зимову дебат на школу. вот. А, а я вам розкажу свою історію про те, як безпосереднього ем, учасника свідка подій, і ми як дебати увійшли в моє життя. Ем, ну, колись давно, коли я була геть мала і читала не тільки новини в соцмережах, а ще й книги, зацікавлювали мене такі люди, які називалися ораторами, які могли настільки. Класно володіти мовленням, що могли заворожувати просто аудиторію, щоб їх чули і слухали. І справді це в сучасному світі небо, яка суперсила. І от я в своєму там, молодому віці, так років 10-12, обов'язково їх хотіла, ну і досі хочу. А на той час і пошукала, чи є аналоги такі, як, наприклад, у Давній Греції, що вивчалося в мистецтво в роторських школах, у нас такого ну не вивчалося або було на такому собі рівні. Ну, якось бажання ідея залишилася, але вже не настільки яскраві, як були от прямо до того, як я почала шукати і обламалася. От е ну, і так було десь до. Десь півроку тому натрапила я в всесвітній мережі, в всесвітній павутині. Оголошення кип'ятка з такою кричущою назвою Прокачай мозок. А, вона м -м, чіпляє, скажімо так, і що це освітній тренінг, увага ще й безкоштовний. Та такого не може бути. Це просто джекпот. І ще обіцяли. Прокачати, зокрема, і ораторське мистецтво. Ну все, я просто попала. Обов'язково е, пішла одразу ж записуватися, записалася, прийшла. Е, не скажу вам, що я одразу після першого тренінгу чогось навчилася, думаю, ви не повірите. Тому я залишилася з ними надовго і е, продовжувала прокачувати свої ораторські. Вміння надалі, і от так от я потрапила на осінню дебатну школу. Що було такого, чого не було в моїй самоосвіті, чого я там читала, трошки практикувала, інколи щось якусь промову штовхала, але що класно, що там був аналіз, там мої знання так акуратненько, красиво, склали по полочкам, закріпили практикою, практику закріпили аналізом. Не скажу, що я би прямо вже все зрозуміла, я вказав сократ вчитися, я знаю, що я нічого не знаю, і тому я вчитися буду ще довго і, напевно, залишуся з ними надовго, щоб прокачувати свої вміння. Але що класно в дебатах, це те, що. Незважаючи на свою точку зору, ви можете відстоювати і іншу точку зору. І саме так ви можете зрозуміти свого співрозмовника. Бо якщо ви не будете змінювати думку, а особисті переконання будуть, будуть вам заважати в тому, щоб зрозуміти свого співрозмовника, певного консенсусу або компромісу ви не знайдете. В принципі, будуть Постійні конфлікти, які зазвичай вирішуються суперечками, які можуть потім переростати в більші і грандіозніші конфлікти. Такі вміння, як правильно говорити, розуміти свого співмовника, бути толерантним до нього, поважати його, розуміти його. Правильно доносити свою точку зору, так щоб тебе розуміли, і власне цьому, хоча б вже на рівні розуміння, вже трошки зіптейся, і буде все нормально, ну як на мене. Це просто дуже, дуже класні вміння. Я досі коли згадую, мене переповнюють такі емоції, почуття, піднесеності, мотивації, змінювати себе, змінюватися самі, змінювати все навколо. Тобто я в захваті я вас закликаю приходити до нас м -м, і розуміти свого співрозмовника. Yeah. Дякую. Є запитань, до одразу це буде мабуть. А що ще Так, ще, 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 ще. Да, ще один момент, що сама обуч... обучаюча база в рамках проєкту, вона включає не просто. скажем так, что ребята собираются и просто практикуют да, свои дебаты. Включены в проект это обязательно вебинары, и в рамках вебинара на позапрошлой неделе у нас был, проходил первый веб-турнир между Херсоном и Николаевым. Судейство было от Федерации дебатов Украины в Одессе. Также проходят тренинги не только профильные по дебатам, а как я уже говорила, Например, как в конце прошлой недели это было преодоление там, страха перед публичным выступлением. Также мы планируем провести в рамках проекта это симуляция международного суда. У нас есть эксперт в данной сфере. Также мы планируем интегрировать участников проекта в все украинские дебатные турниры, которые будут проходить в ближайшее время, например, в Запорожье, Кривом Роге или Одессе. Ну и еще раз повторю, что будет дебатная школа, но она будет отличаться вот зимняя от осенней тем, что у нас уже будет два трека. Первый трек – это новички, второй трек – это уже участники, у которых есть опыт, в рамках скажем, второго трека будут привезены очень классные эксперты уже международного уровня по дебатам с города Одессы, которые дадут уже мастер-классы, а не просто тренинги. Вот. И как бы, инициация создания первого дебатного клуба будет в конце апреля. И я думаю, что на этом мы свою дебатную деятельность останавливать не будем, пока у нас все отлично, мы хорошо вписываемся в график. Я думаю, что проект ну, так же само качественно и будет продолжаться. Также у нас есть вот например, на баннере внизу написаны соцсети и сайт, где можно следить за нашей активностью, новостями, за релизами мероприятий, которые мы будем проводить. І, в принципі, так, да, можна знайомитися. Можна питання, ні? Да? Дякую, увазу, Олександр. Скажіть, будь ласка, це молодіжний клуб, так? А да. ваше визначення молодіжності можна дати. Наприклад, мені це цікаво, я маю досвід інших проєктів, де вкратк, люди в віці далеко за 70, так само готові вчитися, наприклад, українською мовою. Питання в тому розуміння, так, Это Хорошо. Ну, в основном у нас критерии на большую часть мероприятий мы смотрим, что ну, как, как в Конституции прописано, что молодежь до 35 лет. Но мы сейчас хотим тоже в рамках, опять же, таких этого проекта сделать эксперимент. Вот. Дело в том, что в Херсоне есть люди, которые играли в дебаты когда-то давно, ну, может, лет 10, 15, 20 назад. Мы хотим, во-первых, тоже, вот скажем, объединить вот две разные возрастные категории, и это провести турнир между нашими постоянными участниками проектов и между вот, скажем так, старой школой дебатной в Херсоне. Это во-первых. Во-вторых, естественно, что у нас основная аудитория – это молодежь. Почему? Все просто. Потому что у людей более старшей возрастной категории очень тяжело развить там критические навыки критического мышления там и так далее уже устоявшиеся мировоззрение и то есть ну, э -э, тяжелее работать. мы как сами молодежь ну вот молодые нам э -э, важно чтобы молодежь вот она развивалась потому что ну, как бы за ними развитие в завтрашнем дне. более уже старшие поколения они уже не смогут стать скажем такое активным э -э двигателем каких-то вот изменений конкретных но в принципе иногда э -э мы смотрим смотрим просто и заявки сами, там, которые заполняют к нам на проект, это чаще всего э, ребята, ну и есть там первых, вторых, третьих курсов там, университетов. Э, очень редко попадаются заявки от более взрослых людей. Но в принципе мы не отказывали. Например, вот Андрей Жнивин, он работает с молодежью в Херсоне. Он регистрируется на некоторые из наших тренингов, и мы его с удовольствием берем, потому что в дальнейшем он реализовывает э, этот опыт уже там со школьниками, с которыми он работает. Поэтому э, можете регистрироваться и Сейчас запитание. <coughs> а, мы перепитаем до а, Юрия Щукан. А, Скажите, пожалуйста, против программу а, Active Citizen, другие а, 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 детальнически. То чипфинируете чи какие-то проекты, зараз ще о проекту, к тому же долучитесь до, до цього, цього базы? Спасибо. Mm -hmm. Программа ⁇ Активные граждане ⁇ как я уже говорил, нацелена на формирование лидерского потенциала, не только среди молодежи, но, опять же, довольно такой сильный упор идет именно на молодых людей на тех, кто, как Настя говорит, да, там вот, тех, кто в будущем будет, скажем, поднимать, развивать локальные грамматы. Основная задача здесь на то, чтобы, опять же, развивать активные движения локально. Одно из таких вот базовых, скажем так, выражений действуй локально, влияй